Всем привет, ребята! Я играю в Among Us, и сегодня мы поиграем в Among Us. Да, ребят. Сейчас, ребята, я им напишу. Что-то пишет, ребят. Опа, ребята, вот мы выиграли. Я просто наколдовал монтажной магией. Так, стойте, ребят. Стойте, стойте, стойте. Ребят, я предатель. Охренеть. Я тут хожу, ребята. Ничего не делаю. Опа, ха-ха-ха. Сейчас я вот там и убью. А, нет, по-другому надо бегать. Вот сюда. Значит. Бежим, тру-ла-ла. Камера не светит. Бежим, ребят. Люк. Так, ребят, все хорошо. Ребят, я тут профи. Я просто с кого угодно буду голосовать. Они не догадаются, что это я. Ха-ха-ха-ха-ха. И как это объяснять? Так, в смысле? А как его выкину? Пошлите.
реактор. Опа. Через 20 с чем-то секунд. Делают это. Так, извините. Так, ребят, опять извините. Так, ребят. Так, ребят, стойте. Так, ребят. Так, и мне осталось 10 секунд. Не выиграю. Ребят, очень крутая игра. Всем спасибо за просмотр. И всем пока.